Буквально месяц назад сервис менял тут колодки диски. Вот так вот они поменяли. Просто сняли, поставили и все. Чистить ничего не надо. Зачем? Пускай скрипит. Так что без комментариев. Бракоделы. Больше нечего тут сказать. Так, разобрал заднее левое колесо. Тормозной механизм. Вот здесь вот то, что дребезжало. Короче, там пролом. Сейчас поставлю сюда вот такую шайбочку. Увеличит площадь обжима и не будет дребезжать здесь. Все остальное здесь вот в таком состоянии после замены. Сейчас все это почищу, насколько это возможно. Дискострой мы еще не настроили до конца, но штучу, уменьшу вес. Соответственно, это тоже противоскрипное мероприятие. Здесь все почищу, прилегающую плоскость, диск почищу, колесный диск почищу.